Рыцарь кубков. Романтика, радостные новости, добрые изменения. Для вас могут открыться шанс раскрыть творческий потенциал, реализовать свои таланты, показать возможности. А еще ваше пространство будет наполнено энергией любви, и вы можете позволить себе окунуться в романтическое приключение. В вашей власти будет укрепить чувства в уже существующих отношениях или найти новую любовь, кто в поиске. Мечтайте, стройте планы и, конечно же, не ленитесь. Не стоит откладывать на потом, что можно сделать здесь и сейчас.